кровля. На этом доме, как и уже на некоторых наших объектах, мы использовали другую металлочерепицу. Это металлочерепица Викинг. У нее другая волна, более качественные замки, более качественное покрытие, и в целом она более долговечная. При этом не намного она дороже. На данном проекте она вышла дороже в среднем 1015. Данный дом, как и многие наши проекты, можно построить с нами в ипотеку. Обращайся к нам за расчетом, и мы тебе все расскажем.